можно носить как значок, а можно вот сюда продеть шнурочек, и будет храниться вот так вот. А здесь будет помещен уголечек. Вот такая классная штучка. Так как у меня ребенок 3 раза побывал в Артеке, у нее 3 уголька. Мы обязательно подпишем каждый уголек, на какой смене он был получен. И большое спасибо.